В этом видеоуроке давайте рассмотрим материалы, из которых строятся камины. Основным материалом для строительства каминов является полнотелый керамический кирпич. Из такого кирпича я делаю примерно 90% каминов. Если камин будет отделываться, то можно применять и бывший употребление кирпич. Как вот в этом случае, здесь видно, что на некоторых кирпичах сажа. Это из бывшего употребления кирпича камин. Кроме топки. Топка сделана из огнеупорного. Если топка сделана из огнеупорного кирпича, то облицовку можно сделать из пустотелого, так как перепады температур будут небольшие, как показано на этой фотографии. Закругленные и фигурные пустотелые кирпичи можно применять при кладке углов, колонн, карнизов и проемов. Вот этот камин тоже сделан из пустотелого кирпича, он просто обложен, здесь заводская каминная топка и обложена она пустотелым кирпичом облицовочным. Для кладки дымохода выше кровли также можно использовать пустотелый кирпич, так как он более стойк к атмосферным воздействиям. Растворы для кладки каминов. Если используется огнеупорный кирпич, то кладка ведется на специальную смесь огнеупорной глины с шамотным порошком мертель, который бывает в продаже. Также для этих целей можно применять термостойкие клеи для печей и каминов, которые вы видите на фотографиях. Полнотелый керамический кирпич в основном кладется на глино-песчаную смесь. Для кладки пустотелого кирпича и полнотелого выше кровли я использую цементно-песчаный раствор в соотношении 1 к 3. Каминные приборы, какие же бывают? Давайте рассмотрим. Для нормального функционирования камина нужны каминные приборы, такие как колосниковые решетки, дымовые задвижки или шиберы, топочные, поддувальные, прочистные дверки, вентиляционные решетки. Колосниковые решетки служат для полного сгорания топлива в камине. Если камин выполнен с глухим подом, то на него рекомендуется установить вот такую корзину для дров. В этом случае дрова будут сгорать лучше. Дымовые задвижки предназначены для регулирования расхода дымовых газов через камин и перекрытия дымохода в конце топки. Они бывают как выдвижные, так и поворотные. Поворотные я использую очень редко, наверное, только в 5% случаев. И в основном их делаем самостоятельно, подгоняем под дымоход. Это вот магазинская, показана под чугунную топку. Недостаток у нее какой, что она плотно не закрывается. То есть между поворотной заслонкой и трубой остается зазор примерно 5 мм, через который постоянно выходит воздух. Этот воздух в трубе конденсируется и потом начинает конденсат стекать. Желательно, чтобы шибер закрывался плотно. Топочных дверок со стеклом сейчас большой выбор. Если портал камина закрывается топочной дверкой, то обязательно нужно установить дверку поддувала для подачи воздуха в топку. Вот она, поддувальная дверка. Вот этот камин я делал без поддувальной дверки. Вот здесь в дверке есть отверстие для поступления воздуха, но их оказалось недостаточно. При закрытой дверке пламя такое красное, ему видно, что не хватает кислорода для горения. Поэтому мы вот здесь внизу под дверкой сделали отверстие для дополнительного поступления воздуха. Но на этой фотографии этих отверстий не видно, эта фотография была сделана до того, как мы эти отверстия просверлили. Так что я стараюсь везде теперь ставить поддувальные дверки в таких каминах. А вот эта дверца чем еще хороша, что у нее есть экран, то есть можно с открытыми стеклянными дверками ее топить, а экран предотвращает от выпадения выстреливающих угольков. Кроме основных материалов для кладки камина нужно подготовить и вспомогательные. К ним относятся стальной уголок,
проволока, рубероид, базальтовый картон и дерево. Рубероид укладывается на фундамент с целью гидроизоляции камина от почвенной влаги. Проволока служит для закрепления дверок, вкладки, для армирования кладки. Вот в данном случае видно, что над аркой я проложил вот такую проволоку в шов. Вот здесь это видно подробнее, то есть в кирпич я немножко засверлился и туда вставил, загнул проволоку предварительно и вставил, и с другой стороны также. Базальтовый картон, он прокладывается между топкой и облицовкой для компенсации температурного расширения топки. Также им оборачивают топочную дверку. Базальтовая теплоизоляция защищает дерево от возгорания. В данном случае в углу деревянного дома я проложил базальтовую теплоизоляцию. Дерево используют в основном для изготовления каминных полок. Вот что это показано на этом фото. Вот они. Различные полочки деревянные.